Давай посмотрим. Что там интересно? Давай посмотрим. Давай, открывай. Мам, давай его оставим себе. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Не будем оставлять. Ну ладно. Царапается. Минуточку. Хорошо, раз мы его оставляем, значит, нужно его привести в порядок. Давай. Ой, мне здесь нравится, меня гладят, я такой хороший у них. Ой, трогает меня за носик. Ой, прям спать захотелось. А здесь хорошо, уютно, мне нравится. Мне вообще понравилось. Может, я здесь поживу. Такая удобненькая колясочка. Вот так, мне нравится. Вот. Баю, байски, баю. Я здесь живу. Это сюда. Это я здесь живу. Вау, он какой милас. Ну все, давай его отдавать обратно. А может, это уже Дед Мороз начинает подарки приносить? Может. Ну что тогда нам не хватает? Если уже подарки приносят, значит, что нам нужно? Елку. Елку! Котик, согласен с елкой? Будем наряжать елку? Никому. Я сказал никому. Окей. Ты не потрогаем. Потрогаем. Давай поглядывать в его новое жилье. Он выбрал себе его, смотри, ему нравится. Не ходите ко мне. Не ходите. Я здесь живу. Я здесь живу. Ну что, милаш, наряжаем елку, Милли. Давай. Елка? Ура!